Не стоит проводить его одному. Они сидели в гостиной. Между ними стояла тишина, не неловкая, а какая-то мягкая, теплая, как старое одеяло, которое хранило запах детства. «Ты изменилась?» — тихо сказал Алексей, наливая ей чай. «Мы все меняемся», — ответила она, глядя на огонь. «Но я вижу, ты все еще не научился праздновать без работы». Он усмехнулся. «Работа — единственное, что не предает». Наталья опустила взгляд. «Не говори так. Когда ты начал все строить, ты ведь мечтал не о деньгах. Ты мечтал, чтобы твой сын гордился тобой». Эти слова больно задели. Он опустил глаза. «А теперь он даже не звонит». «Звонит», — тихо сказала она. «Просто ты не отвечаешь». Он пытался. «Алексей замер?» Его сердце будто сжали изнутри. «Что?» «Он писал тебе, звонил. Но ты был в командировках на встречах». И он устал ждать. Огонь в камине вспыхнул ярче, словно подчеркивая момент истины. Наталья достала